Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Now that they don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I've got to be right now, cause I can't get much wronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on you. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never. Let's get lost tonight. You could be my black Cape Moss tonight. Почему эти коктейли сегодня здесь? Потому что они сделаны с любовью, потому что они сделаны с друзьями, и потому что они сделаны для тех гостей, которые сегодня сюда приходят. Сама серия коктейлей называется «Вокруг света». Каждый коктейль представляет какой-то характерный для каждой из представленных стран напиток. То есть здесь был чилийский писко. Это бренди, сделанный из винограда сорта мускат. Очень ароматный, нам пришлось его слегка смягчить, хорошенько охладить. Даже название чилийское, Атакама, так называется пустыня. Потом здесь типичный итальянский коктейль, шприц апероль, который мы называем шприц эволюшн. Здесь очень элегантный, по-итальянски такой колоритный напиток, это апероль основной. Третий напиток называется Russian Breakfast. Он сделан на основе нового здесь ликера, чайного ликера Ассам и традиционного русского напитка. Вместе это получается Russian Breakfast. И четвертый, это был шот. Шот, который делается на классном местном вишневом бурбоне, настоянном на свежей вишне с косточкой. Смешивается с кофейным ликером. И это уже представляет американский стиль. Бурбоны, кейки. Ну, вы знаете, все смотрели американский пирог. Четыре разных страны мы представили за один вечер. Пробуйте страны на вкус. Вместе с Виталь баром. That they don't kill me can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I've got to be right now, cause I can't get much wronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on you. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after. Здесь самые лучшие коктейли. Я по себе говорю. Don't act like I Welcome. told ya. Don't act like I told ya. Harder, better, faster, stronger. No, the song's over. You can stop now. Never.